Например, когда гость приходит в ресторан, ему предлагают чай, который заваривается в небольшом чайнике. Он называется чаху. Вот только первую воду от заваривания сливают в тарелки и омывают посуду. Делается это не потому, что забыли ее помыть, а для того, чтобы придать посуде приятную теплую температуру, также дать возможность гостям проявить друг другу заботу и внимательность. И, наверное, самое главное, вода на юге Китая – это символ богатства, поэтому посуду символично омывают благосостоянием. Вот такие уникальные культурные особенности китайской культуры. Ну а если вам интересна тема международного этикета и китайского языка, приглашаю вас на свои занятия и консультации. Ссылка в описании.